Toyota Робот, пятиступка. Стучит третья передача. Бум. Это была третья. Вторая. Бум. Третья. Вторая. Вторая. Третья. Итак, Toyota Робот, пятиступка. Краткий обзор коробки. И есть в ней пару ошибок, которые совершили механики. Я их тоже покажу. Значит, коробка фирмы Aisin. Смотрите, что здесь сразу, что мы видим? Красный гермет. Красный гермет — это оригинальный. Значит, сюда никто не лазил. Отлично. Значит, что у нас есть на коробке? Датчик нейтрали. Датчик нейтрали отвечает за старт мотора. Если нет стартера, проблема может быть в нем. Под ним есть шайба алюминиевая. Иногда бывает, эту шайбу немножко стачивают или ложат чуть меньшую шайбу. Но это опасно. Почему? Он может упереться в вал, и тогда вообще коробка работать не будет. То есть, чтобы проверить этот датчик, нужно снять фишку, замкнуть два контакта, и стартер появится. Соответственно, значит, не проблема, просто лучше поменять. Это датчик задней скорости. Также от него бывает ошибка P0812. Опять-таки можно снять фишку, или подогнуть контакты, почистить, или замкнуть те же контакты. Если этой ошибки не появляется, но задний ход будет гореть, значит, тоже может быть проблема с этим датчиком. Дальше, что у нас есть? Это болт на 18, это стопор вала, который переключает передачи. Это заглушка, через нее можно посмотреть, где находится вал, как он двигается. Здесь у нас есть датчик оборотов коробки, Revolute Sensor. По нему машина обучает сцепление, по нему она видит, как крутится коробка. Значит, при замене бывают, ломают фишку, не подсоединяют, ошибку по нему не бьет, но нейтралка моргает, коробка не обучается. Еще с ним может быть нюанс. Если ломается подшипник, его стачивает, срезает с него пин, соответственно, тоже перестает коробка обучать сцепление. Его можно починить, не меняя. То есть его надо увеличить длину, можно спилить пластик, чтобы он увеличился по длине. Есть у меня видео, как это сделать, если что. Еще бывает нюанс, на нем, так как он электромагнитный, на него может налипнуть стружка. И за счет этой стружки тоже идет неверный сигнал. Тоже нейтралка моргает, сцепление не может обучиться. Снял, почистил, засунул, сцепа обучилась. Это актуатор передач. На нем имеется два мотора, два датчика. Значит, что у нас здесь? На каждый... В общем, смотрите, по этой коробке на каждую проблему есть своя ошибка. Если проблема с коробкой, по любасу должна быть ошибка. Нет ошибок, если есть проблема внутри коробки, механическая. Например, третья не включается. Он
не может это определить, что проблема с третьей. А все остальное есть всегда ошибка. Ну и я еще сказал, как если этот не подсоединен, тоже ошибки не будет, но не обучается. Но это легко увидеть по сканеру. Значит, что мы здесь имеем? Вот так вот. Вот. Это мотор и это датчик. Это контур Select. Контур выбора. Соответственно, все ошибки, касающиеся выбора, Select. Это об этом. Это контур, это и это контур Shift. Контур переключения передач. Соответственно, все ошибки, где написано Shift переключение, это касается этого. Как определить, например, вот бывает, меняют фишки местами. Как определить? Снимаешь фишку, смотришь, какая ошибка. Если написано, ты снял фишку, а у тебя написано Shift, значит, фишка должна быть здесь. Вот и все. Точно так же здесь. Если ты снял фишку с мотора, а у тебя написано Select, значит, она должна быть здесь. Так, значит, какие здесь по этой коробке есть нюансы внешне? Ну, про внутреннее я не говорю. Там стучит третья передача, сейчас мы ее будем чинить. Внешне, значит, смотри, здесь лилось масло из сальника. А почему? Потому что его слишком далеко забили. Его меняли, но слишком далеко забили. Он здесь должен быть заподлицо. Точно так же и здесь. Но здесь не тек. Его здесь тоже слишком далеко забили. Вот где грань. Соответственно, придется их оттуда достать, чтобы они стали нормально. Сальник-то хороший, сальник новый, но неправильно установлен. Сцепление. Значит, здесь было вот такое сцепление. Ну, точнее, есть. Оно и останется. Это сцепление не оригинал, не Айсин. То есть это сцепление, как мы видим, здесь нету двух дырок. Это сцепление без автоподвода. То есть машина работала, все нормально, все класс, без проблем. Но это сцепление не подходящее для этой модели. Почему? Потому что корзина без автоподвода, а у нас здесь нет гидравлической системы, у нас все механика, поэтому она должна сама автоподводиться. Значит, здесь тоже. Лапка. Давайте. Итак, значит, здесь мы имеем узел, очень важный, очень-очень важный. Это не лапка, это не подшипник. Сейчас я сниму лапку и подшипник. Вот, во-первых, ладно, не во-первых. Подшипник. Смотрим. Подшипник, заложили смазку. Она высохла. Ну, высохла, благо, что не липкая. Подшипник хороший. Окей. Лапка. Стандартный развод механиков, что лапка вот стерта, надо ее менять. Покажите мне, где здесь неисправность, из-за нее может быть проблема. Шарик стертый, надо менять. Где? Покажите мне. Я вам точно скажу, что лапку и шарик вообще менять не надо. Ну, потерлась, и что дальше? Ну, где в ней неисправность? Если бы она здесь была треснута с трещинами, тогда да, надо менять. Стандартный развод механиков. Меняем лапку и упор. Зачем? Что тут не так? Что? Ноль проблем. Я знаю, зачем так делают. Если не поменяете, то у вас будет проблема. Какая проблема?
Это чтобы снять с себя ответственность, понимаешь? Так что лапку и упор, я не знаю, эта лапка проедет 1 000 000 километров. А вот втулка, вот здесь проблема. Смотри, смазку положили, не отшлифовали, и она, ну, кривая 100%. Так что вот это вот надо делать, а не менять лапку с шариком. Вот, собственно, и все. Погнали, разбираю и чиним стук 3-й передачи. Вот как оно выглядит. Это состояние плохое. Ну, благо смазки много не ложили. Но факт, что она здесь была. Вот шарик, ну вот что с шариком? Вот что с ним не так? Вот расскажите, что? Где он там подтерся? Да даже если бы он кривой был, я бы его не менял. Ну, реально. Ни разу не менял шарик. Ни разу. И ни разу не менял лапку. Просто это бесполезная вещь. Это просто трата денег.
Вот, обратите внимание на датчики стружка. И вот этот пин, вот в таком варианте машина может не обучиться. Его надо просто почистить. Вот, на нем ежик. Сразу выкручу задний ход. Вот задний ход. Wow.